Селям алейкум, здравствуйте. В прямом эфире телеканала «Милет» программа «Бызымок Кымыс. Наше право» и я ее ведущая Оксана Лобода. Сегодня мы поговорим о том, какое же влияние общественные организации оказывают на социальную политику государства. У нас в гостях председатель благотворительного фонда «Крым. Родной дом» Антонина Бойченко. Антонина Владимировна, добрый вечер. Добрый вечер. Антонина Владимировна, расскажите, пожалуйста, о направлениях деятельности, в первую очередь, благотворительного фонда «Крым. Родной дом». Какие цели, идеи, какие задачи вы перед собой ставите, в каких направлениях работаете? Идея создания благотворительного фонда пришла еще в 2014 году. Это группа крымчан, которая решила в какой-то момент, что нужно брать в руки развитие Республики Крым и пробовать по разным направлениям, то есть волонтерскими какими-либо шагами, маленькими, большими, средними, идти к определенному развитию в разных направлениях. Фонд работает и с экологическими проблемами Крыма, это можжевеловые рощи на ЮБК. Также мы сотрудничаем с ГИБДД по поводу профилактики детского травматизма на дорогах. Также мы сотрудничаем с различными ведомствами по теме профилактики негатива среди детей и молодежи. Различные направления, то есть мы дальше пойдем, более конкретно расскажу. Я знаю, что у вас интересный есть проект, связанный со средствами массовой информации, с журналистами, да, это «Школа СМИ». Расскажите более подробно об этом, что это за проект и кто принимает в нем участие на сегодня? Проект очень интересный. Мы заметили, что огромное количество людей от мала до велика сейчас ушли в создание своих контактов, например, на Ютубе, делают какие-то каналы, то есть многие становятся блогерами. Но очень часто эти люди сталкиваются с тем, что нет юридического определенного основы, и вот из-за того, что нет юридической основы, они сталкиваются с тем, что на них иногда подают в суд за публикации. Например, они используют фотографию ребенка. И родители имеют полное право потом подать в суд на данное, то есть средства массовой информации, например, на данного блогера. То есть медиаграмотность какая-то, правовая грамотность, в работе журналиста? В первую очередь, да. То есть первая лекция у нас началась именно с этого. Поскольку проект реализуется совместно с Союзом журналистов Республики Крым, первую лекцию как раз-таки председатель Союза нам и читал. И нам в том числе, потому что законодательство обновляется постоянно, определенные изменения нужно знать всем. То есть, опять же, это те, которые пишут про собачек, про кошечек. Это те, которые пишут отдельно по детским каким-то направлениям. Те, которые выдают новости. То есть мы должны понимать, что любой человек, который сфотографировал ребенка, должен взять согласие у родителей на использование данного материала. Потому что, по сути, без этого согласия незаконно размещать у себя на страничке фотографию этого несовершеннолетнего ребенка. То же самое касается взрослых людей. То есть он сфотографировать может, если человек не закрылся, не сказал, не фотографируйте меня, но использовать, особенно в коммерческих целях, без согласия, по идее, он не может. Вот с таких азов и начинаем. На сегодня достаточно много участников, достаточно набралось ли участников для того, чтобы начался этот проект «Школа СМИ»? Она уже работает? Она уже работает. У нас есть 3 направления. К нам пришли, опять же, блогеры, но это не юные блогеры, это достаточно взрослые люди. Одно из направлений – это автопередача, то есть нам пришел человек, который является автоэкспертом. В принципе, он очень давно занимается автомобилями, и при этом он говорит, я хочу сделать блог о том, как помогать женщинам и девушкам выбирать свой автомобиль, первый автомобиль. Плюс также у нас есть девушка, которая тоже блогер, которая умеет всякие эзотерические штучки. И она тоже очень хочет научить этому женщин. И отдельно это 3 человека, которые как раз-таки пишут о животных, пишут о Крыме, пишут о природе. Вот как раз-таки эти ребята, эти девушки, как они сказали, никому неизвестные, и победили. У нас недавно проходила акция среди средств массовой информации, и они заняли 1-е место. Даже к нашему удивлению. То есть свежие... То есть квест, да? Мы освещаем вашу жизнь. Да, у нас был квест, который назывался «Мы освещаем вашу жизнь», в котором участвовало 16 команд. Это представители различных средств массовой информации Республики Крым. Это и паблики в интернете, это и телеканалы, это представители радио. То есть это и молодая кровь, свежая кровь, и те, которые давным-давно уже работают у нас в этой сфере.
Мгм. И каковы результаты? Кто победил? Вот я же говорю о том, что свежая кровь у нас заняла первое место. Блогеры, да? Блогеры, да. Команда блогеров заняла первое место. Первый Крымский занял второе место. И газета «Крымский телеграф» заняли третье место. Мгм. Ну, поздравляем наших коллег тоже, да, за такую Очень рада за них. победу и участие в таком интересном проекте, акции. Скажите, пожалуйста, Могу рассказать, сколько лампочек они вкрутили в подъезд. да, вот В чем что они заключалась делали, акция? да, в чем заключался непосредственно? Была задача в каждой команде раздавалось определенное количество лампочек и квест-карта. То есть сами задания не выбирали по воле случая. Они ехали в один из районов столицы Крыма. То есть им доставались подъезды, которые, в принципе, в пабликах сами же жители города Симферополя и скидывали. То есть люди писали: вот, я живу на такой-то улице, например, на Мотозалке, у меня такой-то дом, у меня в подъезде не горит свет, пожалуйста, как-то помогите нам. У нас была девушка, которая на Гагарина 16А, насколько я помню, которая сказала: у меня в этот день рождения, сделайте мне подарок, осветите мой подъезд. И вот этот подъезд, по-моему, достался «Комсомольской правде», они уехали дарить подарок жительнице города Симферополя. Те, кто быстрее всех вкрутил свои 25 лампочек, приехал на финиш, что ты победил. То есть каждый участник должен был вкрутить 25 лампочек? Да, каждая команда должна была вкрутить 25 лампочек. В итоге вкрутили 400 лампочек в 400 подъездах Симферополя. То есть осветили действительно Как много смогли. подъездов, да, и домов, теперь стало светлее. Ну, я надеюсь, что и от деятельности журналистов также да, жизнь крымчан будет улучшаться, они будут становиться более информированными и будут также решаться различные социальные проблемы. Самое интересное, что после того, как мы написали письма, запросы в администрацию города, в Министерство жилищно-коммунального хозяйства Республики Крым, Министерство топлива и энергетики, у нас получился удивительный отзыв. Через 4 дня на улицах города Симферополя появились машины, которые начали вкручивать лампочки на столбах. То есть вы еще и каким-то образом подтолкнули, да, уже непосредственно чиновников в местные органы власти для того, чтобы также решалась эта проблема и город становился более светлым, освещенным. Ну, видимо, эту практику надо использовать по всем направлениям. Дальше журналисты пойдут, например, убирать берега Салгира, и мы надеемся, что потом наша главная река в Симферополе станет чище. Скажите, пожалуйста, вот что касается еще социальных акций, вашей работы в социальной сфере, вы, насколько мне известно, также и проводите совместно с ГИБДД просветительскую работу в школах, рассказываете детям, да, какую-то полезную информацию, которая поможет им оставаться безопасными на дорогах. К сожалению, мы знаем, что количество ДТП с участием детей огромно на сегодня, и детки страдают, и в качестве потерпевших, пострадавших часто выступают и летальные исходы, к сожалению, есть. Вот что делается в этом направлении вами, да, для того, чтобы таких случаев становилось меньше? В 2016 году совместно с ГИБДД по Республике Крым у нас была разработана программа «Вместе за безопасность дорожного движения». Началось все с того, что мы начали раздавать на акциях, которые проводили совместно с ГИБДД, световозвращающие браслеты. То есть это вот эти вот браслеты, которые, кстати, не везде в Крыму можно купить. То есть, по идее, они должны быть распространены в каждом магазине. Но вот сейчас, например, если мы поедем в крупный супермаркет или зайдем на заправки, то, скорее всего, мы их уже не найдем. Самое интересное, что в странах Европы, например, детям шьют уже одежду изначально, да, со световозвращающими элементами. То есть практически вся одежда идет для безопасности ребенка. Поскольку наши... Днем этого не видно, днем этого не видно, а ночью оно светится. То есть если, по идее, едет водитель, и он видит ребенка метров за 30, за 50 вечером, да, при включенном свете фар, то со световозвращающими элементами он видит за 300. То есть у него путь торможения намного больше, и спасти жизнь этому ребенку обычные 2 браслета на ногах могут вполне. Поэтому вопрос, конечно, к нашим производителям одежды детской, почему они не возьмут этот прекрасный пример и не начнут размещать эти световозвращающие ленты, например, там, на тех же штанишках и на курточках. Пока они этого не делают, нам приходится распространять максимально эти браслеты. Также отдельно хочу отметить, что мы открыли, вернее, мы были инициаторами для того, чтобы наконец-то в столице Крыма открылся автогородок в парке Шевченко. Если вы видели,
К сожалению, пока Не нет. видели Что это за еще. городок, расскажите? Автогородок представляет собой площадку с определенной разметкой, с определенными знаками, куда привозятся группы детей там, со школ, с интернатов. Да, и сотрудники ГИБДД рассказывают детям, как нужно себя вести. То есть там можно на машинках покататься, на велосипеде. То есть знакомиться с правилами дорожного движения, Да, да, да. как должны себя вести пешеходы, ну, самые какие-то простые вещи. Самые простые вещи, которые, в принципе, спасают ребенку жизнь. Мгм. У нас даже, если вы заметили, даже животные иногда переходят по зебре. Да, да, Поэтому- действительно, можно встретить в городе, очень, очень замечательно. Да, но, к сожалению, дети часто бывают невнимательными, об этом, наверное, тоже говорят, да, в плане того, что, например, используют наушники, когда переходят дорогу, да, и это где-то может помешать, когда сигналят. Наверное, об этом тоже говорят, да, чтобы обезопасить себя, вот нужно снять. В Николаевке как раз-таки вот в разгар курортного сезона, неделю назад мы провели акцию, мы совместно с детьми, с родителями, сотрудниками ГИБДД через трафареты светоотражающей краской, как раз-таки перед переходом дороги, да, разместили надписи, на которых написано, что сними наушники, возьми ребенка за руку и будь внимателен. То есть, во всяком случае, подростки, которые идут там с тем же телефоном, они все равно видят ее, надпись. Вот это проблема, да, наушники у нас. Ну, молодежь сейчас Такая без вещь. музыки не может жить, да, и действительно постоянно ходит в наушниках. И даже своей дочери я тоже все время говорю, снимай наушники, когда ты переходишь дорогу, потому что это действительно может очень серьезно помочь и спасти жизнь человеку даже. Скажите, пожалуйста, один из каких-то проблемных таких, да, вопросов на сегодня, которые есть в Крыму, на мой взгляд, это тоже сфера ЖКХ, жилищно-коммунальное хозяйство. Например, я знаю, что вы занимались темой лифтов, да, какое состояние лифтового оборудования на сегодня. Мы знаем, что какое-то время назад несколько месяцев назад произошла трагедия. В Симферополе погибла женщина с маленьким ребенком в лифте, да, и я знаю, что вы тоже участвовали, собирали помощь для ее семьи, и затем дальше каким-то образом попытались в каких-то семинарах, круглых столах, да, или путем обращений информационных поднимать эту тему на различных уровнях. Вот как на сегодня обстоит с этим делом? Что вам удалось узнать? Кто же отвечает за состояние лифтов на сегодня? Да? И вот как правильно по закону они должны, например, проходить ремонт? Через какой период? А тема очень сложная, тема касается нашей безопасности, то есть всех людей, которые живут в многоквартирных домах. Мы, когда с этим столкнулись мы, конечно, с ситуацией, которой не хотелось бы никому сталкиваться, да? То есть на улице Балаклавской это произошло, но что стало продолжением, для нас совсем стало загадкой. То есть у нас в большинстве домов просто отключили оборудование. То есть это 9-этажки, 10-этажки. То есть Когда лифт перестал работать лифт вообще? просто, в принципе, да, перестал работать. Для того, чтобы лифт функционировал, его нужно осматривать ежемесячно, ежеквартально, раз в полгода и раз в год. Это Техническое абсолютно обслуживание. Техническое обслуживание происходит, еще Кто раз должен говорю. вот, осуществлять такое техническое обслуживание? То есть это должна осуществлять ваша управляющая компания. И, по идее, та компания, которая является субподрядчиком, то есть та, которая конкретно отвечает за лифты. Опять же, любой житель дома может узнать, когда последний раз техосмотр проводился раз в месяц, раз в квартал, раз в полгода и раз в год. То есть это абсолютно разные проверки, абсолютно. То есть они никак не пересекаются. Поэтому можно сделать запрос в управляющую компанию, вы точно будете знать, проводились ли проверки или не проводились, да, насколько безопасно ездить на этом лифте каждый день. Потому что многие люди после этого случая начали спускаться вниз без лифта, подниматься на лифте. Просто страшно. Хотя, в принципе, это оборудование, оно безопасное. То есть есть улавливатели, да, то есть есть определенная электроника. Если следить, то он, мне кажется, отлично отработает там, свои 25-30 лет. То есть срок действия у нас гарантийный 25 лет, а свыше уже после освидетельствования. То есть, но опять же, каждый житель может запросить, когда было последнее освидетельствование, если лифту там, больше 25 лет.
Ну, какая-то работа ведется в этом направлении представителями вот ЖКХ, да, Министерства ЖКХ Крыма или же администрация, представителями администрации, ведь многие дома обслуживаются МУПами именно, да, не только управляющими компаниями, а именно МУПами, которые подчиняются администрации. Что-то в этом направлении делается, какая-то работа? Мы столкнулись с тем, что, во-первых, хочу отметить, что глава республики дал распоряжение о том, чтобы заменить лифтовое оборудование, да, по Крыму максимально, насколько можно. Мы обратились в наши муниципалитеты, обратилась я, у нас был круглый стол, к заместителю министра ЖКХ с предложением поучаствовать до конца года в федеральной программе по замене лифтового оборудования. Для этого, конечно же, нужны средства, да, и их Да, надо самое отобрать из интересное, каких-то что программ. федеральная программа дает до 90%, то есть 10% нужно найти в региональном бюджете. В принципе, 10% это не такая большая сумма, которую там, то есть ее можно каким-то образом изыскать. Самое интересное, что, в принципе, жители сами могут попробовать, например, взять кредит, да, в банке и заменить оборудование. Также они могут дождаться, например, капремонта. Вот у нас был момент, когда наш дом, например, стоял в 1932 году. Сейчас с помощью нашей управляющей компании нам вроде бы обещают, что мы попадем в краткосрочную программу на 2019 год, потому что нашему лифту уже больше 25 лет. То есть все зависит от активности жителей, управляющей компании и МУПов в первую очередь, конечно же, потому что большинство домов обслуживают МУПы. Главная, мне кажется, инициатива все-таки... Со стороны жильцов многоквартирных домов. И со стороны управляющих компаний, потому что они должны понимать, что в любом случае ответственность они тоже несут. Очень серьезная тема. В случившейся ситуации, да, трагедии, когда погибла женщина с ребенком, вам известно результаты какие-то, да, следствия на сегодня, в какой стадии? Кто-то будет нести ответственность за это? Насколько я знаю, я знакома с мужем, вот мы как раз на днях общались с ним, увиделись, прошли все экспертизы. И экспертиза установила, что одна из экспертиз, их было 4, насколько я знаю, не одна была экспертиза, и установила, что все-таки были промахи в обслуживании, в эксплуатации, да, данного лифтового оборудования. Там были отключены, как я поняла, где-то какие-то системы безопасности, от чего он ехал в тот момент, когда он ехать был не должен. То есть определенный момент паники, конечно, сыграл свою роль, да, но лифт должен был работать по-другому. Ну, пока еще именно в том случае следственные действия, идут да, следственные действия, собирается информация, наверное, опрашиваются свидетели. И Конечно. еще пока о результатах говорить рановато, наверное. До суда еще не дошло. До суда еще не дошло. Я знаю, что в отношении некоторых лиц избраны определенные там меры пресечения, определенные, да. Но мы будем ждать, что решит суд. Когда дело передадут в суд, и будем уже ждать. Да, в любом случае, да, мы должны понимать, что муниципалитеты совместно с МУПами, совместно с Министерством ЖКХ могут все-таки скооперироваться. Должно быть какое-то межведомственное взаимодействие, чтобы, глядя на эту ситуацию, предотвратить другие. Потому что на Москальце люди тоже жалуются, что, например, им страшно ездить. Что периодически заедает, да? Заедает, шатает, то есть определенные вещи с ними все равно происходят. То есть лучше жителям при каждом таком случае обращаться с письменным заявлением, конечно же. Спасибо большое. Я хочу напомнить нашим уважаемым телезрителям, что мы сейчас работаем в формате прямого эфира. Мы говорим о том, как на сегодня общественные организации могут повлиять на социальную политику государства на примере работы благотворительного фонда «Крым. Родной дом». У нас в гостях его председатель Антонина Бойченко. Бойченко, прямо сейчас вы можете позвонить к нам и задать свой вопрос по данной теме. Мы продолжим нашу беседу и поговорим о законодательных инициативах, да, которые ваша организация предлагает. Также это по социальным вопросам, это, как вы уже говорили, вопросы экологии, и имущественные отношения, и уголовный кодекс. Расскажите об этом подробнее. Ой, первый раз мы столкнулись с законодательной инициативой в 2016 году по теме, по которой мало кто хотел тогда заниматься. Это профилактика негатива среди детей и молодежи. Мы помним, были различные игры в социальных сетях, которые доводили детей до определенного нехорошего результата. Да, не будем озвучивать, как назывались эти группы, чтобы, дабы не делать им рекламы лишний раз. Хочу отметить, что изначально... То есть эти игры были смертельно опасными, эти игры были к суицидам, да? Да, и были такие случаи были зафиксированы на территории Республики Крым. Конечно. И самое интересное, что когда тема вышла, скажем так, в широкий резонанс,
и она вышла среди подростков. Мы, взрослые, очень часто закрываем глаза на то, что это выходит куда-то там рядышком с нами, и делаем вид, что этого не происходит. Это была главная ошибка. В тот момент, когда мы поняли, что в Крыму начинает эта тема как снежный комок набирать обороты, а в других субъектах, например, Московской области, уже жертвы доходили там до сотни и выше, поняли, что нужно что-то делать. Поскольку это информационный вирус, мы обратились в пресс-службу администрации президента о том, что у нас в Крыму это тоже начинается. Мы были не первым субъектом, я так поняла, мы были третьим или даже четвертым субъектом, которые обратились с тем, чтобы внести изменения в законодательство о том, чтобы внести изменения, увеличить ответственность за советы склонения к суициду. То есть этого в Уголовном кодексе не было до этого. То есть невозможно было привлечь лиц, которые сидели в интернете, там, и детям, например, там, от 8 до 13 лет говорили: «Пойди на крышу». Сделай там то-то. Невозможно было их привлечь. А вырежи какой-то знак или символ у себя на руке для начала, да, потом, я знаю, что такое угрожали, если ты не сделаешь чего-то, мы убьем твоих родителей, то есть даже вот такие вот моменты. И дети боялись этого, и, конечно, под психологическим давлением находились, им нужно было объяснять, как вести себя в такой ситуации. Самое интересное, что больше всего страдали те семьи, которые сами купили там детям телефоны, планшеты, и дети могли иметь неограниченный просто доступ в интернет, когда у них было задание в определенное позднее время, даже там, скажем, под утро, сделать какие-то определенные задания. То есть вот в этот момент мы поняли, что нельзя сказать, что страдали дети из семей неблагополучных, как раз-таки страдали дети из очень благополучных семей. Поэтому единственным правильным решением, на мой взгляд, тогда было обратиться к консультантам МВД Российской Федерации, которых вообще в России всего 4 специалиста. Это специалисты по прогнозированию поведения человека. И всего 4 человека. То есть у нас, благодаря тому, что из Питера к нам приехал такой специалист, провел определенную работу с нашими учителями и школьными психологами. То есть это совместно с Министерством образования вы проводили? Так, да, совместно с Министерством образования и с Министерством труда и социальной защиты. У нас был проект, мы проводили его мы проводили год, а с министерствами еще полгода продлили. И благодаря этому, тому, что нашим учителям в школах, нашим психологам школьным объяснили, что лучше тему поднять в классе аккуратненько, объяснить о том, что мы об этом знаем, о том, что это не тайна, не модно, неинтересно, и, то есть, по идее, интерес должен был сразу же отпасть. Что и произошло впоследствии. То есть результат был достигнут, да? Результат был достигнут благодаря только тому, что в класс пришла учительница или психолог и сказала: «Я все знаю, это неинтересно, а давайте вместе, может быть, в это поиграем». То есть это все свелось на шутки, на юмор. И к этому подростки теряют интерес. То есть в тот момент, когда взрослые знают то, чем они занимаются, это абсолютно теряется как что-то тайное. Что-то вот сейчас только мы об этом знаем. И вот благодаря нашим учителям, тому, что они все-таки решились все-таки поговорить на эту тему, эта тема сдухла. То есть мы вирус это отразилось на статистике суицидов, да, их в разы стало меньше, то есть по этому направлению. И попыток, да. То есть если на конец 2016 года у нас было около 16, да, детей, то и попыток по Республике Крым, да, то к концу 2017 года был зафиксирован только 1 случай. Ну, это замечательно, действительно, когда вот благодаря таким инициативам, да, и социальным, законодательным удается спасти жизни детей, и это качественно изменяет жизнь крымчан, жизнь наших детей. И в завершении, у нас осталось уже несколько минут до конца нашей беседы. Скажите, пожалуйста, какие проекты вы планируете осуществить уже в ближайшее время, да, и как вас найти, может быть, связаться тем, кто хочет, может быть, присоединиться к вашей деятельности? У нас очень интересный проект в данный момент с нашими студентами-архитекторами. Мы хотели бы реализовать скажем так, у подножия Белой скалы проект кинолагеря, потому что как так получилось, почему Белая скала? Потому что, просмотрев статистику съемок кинофильмов в районе Белой скалы, мы были удивлены. То есть там сняли порядка 100 картин. И там нет ни музея, ни какого-то даже там какой-то таблички памятного о том, что знака. Да, памятного знака. То есть там есть ОПТ, да, которая охраняет эту природную зону. Но при этом, если мы посмотрим половину советских фильмов, мы где-то увидим Республику Крым, да, там Крым в прошлом.
Почему кинопарк? Кинолагерь. Потому что, опять же, тех детей, которые у нас творческие, которым нечем заняться, которые сидят в интернете, они прекрасно могут снимать фильмы. У них у всех есть телефоны, которые они могут использовать как камеру. То есть если их всех объединить, да, в этом направлении, то мы получим прекрасный лагерь, который будет как раз-таки заниматься профилактикой негативных явлений среди молодежи и среди детей. То есть это будет и отдых, и в том числе творческое развитие ребенка, да? То есть на какое-то время, там, как вы планируете, как вы это видите примерно? Дети будут туда приезжать на месяц, да, или как? Это смены, это обычный лагерь, смены, да, на которые они могут приезжать, мастер-классы, то есть... Это будет в виде палаточного какого-то городка? Это будет и палаточный городок, и, скорее всего, это будут какие-то такие экодомики, которые, ну, потому что не хочется портить вид, да, красивой природы, там, той же Белой скалы. Хочется, чтобы они приехали и снимали так же, как снимали еще тогда. То есть, чтобы они тот опыт перенимали и делали примерно так же. То есть они могли придумать. Самое интересное, что мы хотим попросить у наших киностудий, у наших федеральных каналов тот реквизит, который они оставляют в Крыму, потому что чаще всего перевести реквизит обратно или там уничтожить его стоит намного дороже, чем его собрать. То есть если у нас есть реквизит, который использовался в съемках, профессиональных съемках кинофильмов, да? Да, сейчас в Крыму огромное количество студий, студий спецпроектов, которые снимают это. И если мы объединим их, да, то есть они будут просто оставлять это детям. То есть дети, подростки смогут видеть реквизит и примерно уже понимать, как они могут его использовать в своих каких-то там постановочных будущих фильмах, скажем так, или короткометражках. То есть когда примерно планируете это? В следующем году или... Вот сейчас мы ждем ответ от нашего Министерства имущественных и земельных отношений. Также этот проект мы хотели бы... По выделению непосредственно места, да? Да, там есть такой маленький совсем кусочек, он такой треугольненький, там есть проезд, там есть старый колодец. То есть такое интересное место. Вот. Мы ждем ответ от нашего Министерства имущественных и земельных отношений. Хотели бы привлечь наше крымское казачество к этому, потому что они очень колоритные, у них очень много программ. И опять же там да, и у них есть опыт проведения лагерей. Также... И они отлично обращаются с лошадьми, которых там очень много. Да, все-таки степная более такая местность, да? Да. Это было бы здорово, я думаю, полезно действительно для наших деток. И желаю вам удачи, успехов в реализации ваших проектов, этого, в частности, и многих других, которые еще будут. Спасибо вам за вашу работу. Еще раз всего вам доброго. Благодарю за то, что вы пришли к нам сегодня в студию. Я напомню телезрителям, что мы говорили о влиянии общественных организаций на социальную политику государства на примере деятельности благотворительного фонда «Крым. Родной дом». У нас в гостях была его председатель Антонина Бойченко. На этом у меня все. Я прощаюсь с вами ровно на недельку. Уже в следующую пятницу в 19:00 мы с вами снова сможем встретиться. Спасибо, что смотрели и слушали нас. Я желаю вам хороших выходных. Не переключайтесь.